вкусно во всем. Асада – это в переводе тушеное мясо. Но помимо этого, в Аргентине есть целый пласт рецептов, когда мясо жарят на открытом огне. И ряд из них предусматривает отсутствие открытого огня. И это один из них. Рецепт, при котором даже грубая говядина станет такой нежной, что ее можно есть губами. Конечно, такое мясо подают прежде всего с соусом чимичури, знаменитым соусом Аргентины и аргентинских асадоров. Сегодня мы тоже станем асадорами, поварами, готовящими осаду. Делаем маринад на основе масла, любого растительного, но лучше оливкового. 4 столовых ложки. Говядина, повидавшая виды, я думаю, требует вкусовых добавок и размягчений. Размягчаем вином, сухим белым, грамм 50. Вкусы внесем паприкой, столовой ложки, лучше копченой. Не забываем, осада родилась от жарки на углях. 1 чайная ложка чесночного порошка, 1 чайная ложка орегано, 1 чайная ложка тимьяна. Сразу оговорюсь, набор специй может меняться, я просто рекомендую. 1 чайная ложка сушеного базилика, пару столовых ложек сахара. Помимо легкой сладости, он сохранит настоящий розоватый цвет мяса. Чайная ложка черного молотого перца. Все смешаем. Масло поможет взять вкус специй и перенести его мясо, смягчив его за счет вина и придав легкое кисло-сладкое послевкусие. Отставим в сторонку пока, примемся за мясо. Я использую мясистые ребра говядины. Для такого осада это наиболее предпочтительный кусок туши. Хотя может быть и другая часть, оптимально на косточке. Сделаем надрезы, чтобы маринад глубже проник в толщу мяса. Смажем маринадом, Посыпем солью по вкусу. Маринадом обмажем все стороны. И завернем в пленку. Плотно. Повторим со вторым кусочком. Осада готовят в основном из говядины, но используют и свинину, и птицу, и колбасы. Есть рецепты, когда с маринадом для говядины не заморачиваются. Если нравится натуральный вкус, тогда просто пересыпают солью и черным молотым перцем и смазывают маслом. Хотя все равно выдерживают в пленке. Оба кусочка отправим в холодильник от 8 часов до суток для лучшего размягчения и впитывания вкусов в специй. А также заранее приготовим соус чимичури. Чеснок хорошего размера головка, одна средняя луковица. Нарежем для быстрого измельчения и пол чайной ложки тмина. Пусть он тоже немного взобьется. Измельчим в пюре, Небольшой пучок петрушки нарежем. Петрушка и чеснок – обязательные компоненты зеленого аргентинского соуса. А вот кинза – небольшой пучок, который тоже нарежем. И мята, веточек 6, у которой возьмем только листики. Это уже вариации. Коих сотни. Важно, чтобы было много свежей зелени. Резаной. Разной. И не свежей тоже можно. Орегано. Столовая ложка. Тимьян, столовая ложка. Столовая ложка базилика. Если что-то у вас есть свежее, добавляйте свежее. Для аппетита, а не для остроты. Треть чайной ложки хлопьев острого перца. Можно и молотый каенский, к примеру. Миллилитров 150 оливкового или иного растительного масла. 60 миллилитров уксуса. Бальзамического или светлого, лучше видного. Столовую ложку соли и чайную ложку черного молотого перца. Все это взобьем до пасты ярко выраженного зеленого цвета. Бывает, кстати, красный чимичурри, когда добавляют свежие сладкий красный перец или паприку. И у нас почти соус чимичури. Потому что соусом он станет, когда постоит хотя бы сутки в холодильнике. В пленочке, а то от запаха при открытии холодильника вы не удержитесь раньше. Через сутки достаем мясо, желательно за час до запекания, чтобы нагрелось. Сразу ставим духовку прогреваться до 80 градусов. Мясо оборачиваем в фольгу плотно. Рекомендую даже запекать в пленке, но можно и в фольге. И оба куска отправляем в духовку при 80 градусах запекаться аж 12 часов. Лучше это дело заложить с утра, чтобы к вечеру наслаждаться. Когда мясо почти готово, нарежем отваренный предварительно в кожуре картофель. Это в Латинской Америке и хлеб, и гарнир, а иногда и основное блюдо. Выложим запекавшиеся куски мяса. Из-за долгой готовки коллаген грубых волокон стал мягким и нежным. А сок, выделившийся, прекрасно впитает отваренный картофель. И финальный штрих придадим зажаристую корочку. Запечем мясо при 250 градусах 15 минут. Вот такая красота получилась. Нежнейшая говядина, исповедавших виды не самых мягких среди всей говяжьей туши ребер, подают обязательно с выдержанным чимичури. Веточка розмарина на тарелке неспроста. Кому нравится аромат розмарина, может положить ее, когда заворачивает мясо в фольгу. Это кому нравится. Нежнейшее мясо из частей туши, которые практически нигде и никогда не запекают. Просто супер мягкое. Чемичури кисленькая, насыщенная травами, ни на что не похожая. И кстати, это один из лучших соусов в мире к любому виду жареного мяса. Долго, но не трудозатратно. При этом неожиданно, зная каким жестким бывают мясо говяжьих ребер. Приятного аппетита! А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!